В ночь с 22 на 23 августа 2023 года в маленьком колхозе «Золотые поля» произошло нечто, что навсегда изменило его обитателей. В полночь, когда деревня погрузилась в тишину, из старой бани, расположенной на окраине, послышался странный шум. Он напоминал слабое, но настойчивое пение, которое, казалось, доносилось из глубины строения. Никто не мог объяснить, откуда взялись эти звуки. Мужчины, которые обычно собирались у бани, чтобы провести время за разговором и выпивкой, в этот раз остались дома, будто что-то подсказало им не приближаться к этому загадочному месту. Слухи о запрете входа для мужчин в баню начали распространяться по деревне, как лесной пожар. За несколько дней до этого местные женщины, собравшись на прогулке, обсуждали новые правила, о которых никто не знал, откуда они появились. Говорили, что по ночам там происходят странные ритуалы, и что мужчины, попытавшиеся войти, теряли сознание и не могли вспомнить, что с ними произошло. Сначала жители отнеслись к этому с недоверием, однако ночные шепоты и необъяснимые явления вскоре стали темой для обсуждения на каждом углу. Однажды, по словам очевидцев, группа женщин во главе с Матрёной решилась на рискованный шаг. Они собрались поздно ночью, чтобы выяснить правду. Их страхи и любопытство переплетались, но желание разгадать тайну пересилило. Под покровом темноты они подошли к бане, освещая путь лишь тусклым светом фонарей. У входа стояла старая деревянная дверь, покрытая мхом и лишайником, с трещинами, будто вековая. Женщины почувствовали, как холод сдавливает их сердца, но все же вошли внутрь. Сразу же их окружила густая парная атмосфера, смесь тепла и сырости. Неожиданно из-за угла вышла старшая из местных целительниц, бабушка Нина, известная своим загадочным образом жизни. Она шептала что-то о тайнах и духах, ее глаза светились в темноте. Женщины замерли на месте, когда она произнесла слова, которые определили их судьбу. Здесь хранятся секреты, которые должны остаться скрытыми. В тот момент, когда они решили уйти, дверь за ними захлопнулась с оглушительным треском. Оказавшись запертыми, женщины осознали, что столкнулись с чем-то гораздо более серьезным, чем просто слухи. Страх и напряжение растут, когда они понимают, что их любопытство может привести к необратимым последствиям. В это время мужчины, оставшиеся в стороне, начали собирать информацию о загадочном запрете, их глаза полны недоумения и подозрений. В воздухе витал вопрос, что же происходит в ночной бане колхоза. На следующее утро после ночного происшествия в бане в колхозе царила атмосфера недоумения. Мужчины собрались у местного магазина, обсуждая слухи и события, произошедшие той ночью. Многие из них не могли объяснить, почему их не пустили в баню, хотя еще несколько дней назад это было обычным местом для общения и отдыха. Игорь, один из старейшин деревни, стоял на заднем плане, внимательно слушая разговор. Его лицо выражало беспокойство. Вскоре к ним подошла Матрея, одна из женщин, рискнувших пойти в баню. Она выглядела взволнованной, ее глаза блестели от страха и восторга. «Мы видели там что-то странное», — начала она, и мужчины притихли, готовые слушать. Там была старая целительница, бабушка Нина. Она сказала, что это место охраняется духами, и никто не может войти без разрешения. Мужчины обменялись взглядами. «Духи? Это все сказки», — пробормотал один из них, но в его голосе слышался легкий трепет. Тем временем в деревне начали распространяться слухи о запрете входа для мужчин. Каждый день новые детали добавлялись к уже существующим. Кто-то утверждал, что в бане проводятся ритуалы, кто-то говорил о магических обрядах. Говорили даже, что женщины общаются с духами и неземными существами. Эти истории привлекали внимание не только местных жителей, но и соседних деревень. Участники разговоров начали обсуждать, стоит ли им самим отправиться в баню, чтобы выяснить правду. Вечером того же дня несколько мужчин решили провести собственное расследование. Они собрались в кафе, где обсуждали, как лучше подойти к делу. «Нам нужно зайти в баню, пока там никого нет», — настаивал Алексей, его голос звучал уверенно. Остальные соглашаются, хотя в их глазах читалось беспокойство. На следующее утро группа мужчин подошла к бане. У них в руках были фонарики и камеры. Они сделали несколько шагов к двери, но остановились, когда заметили, что она была приоткрыта. Сердца мужчин забились быстрее, и они обменялись настороженными взглядами. «Неужели мы действительно готовы это сделать?» — спросил один из них. Сомнения быстро рассеялись, и они решились войти. Внутри было темно, и воздух был насыщен паром и странным запахом. Пол был скользким, а стены покрыты плесенью. Каждый звук казался громким и устрашающим. Мужчины медленно продвигались вперед, их фонарики пробивались сквозь тьму.
Внезапно один из них заметил на полу нечто странное, небольшие рисунки, которые были сложены в узоры. Они выглядели как руны, но никто из них не мог распознать их значение. Мужчины остановились, и в это время раздался треск. Они обернулись и увидели, что дверь, через которую они вошли, медленно закрывалась. Если вам кажется, что ночные тайны колхоза гораздо интереснее, чем ваши собственные секреты, не забудьте подписаться на наш канал. И если хотите, чтобы мы продолжали раскрывать загадки деревни, оставьте свою поддержку через донат, ссылочка в описании, или просто наведите на QR-код на экране. Вы же не хотите, чтобы духи остались без внимания, верно? «Нам нужно уходить!» — закричал один из них, но было уже поздно. Дверь захлопнулась, оставив их запертыми внутри тайного мира, о котором они даже не подозревали. Страх охватил их, когда они поняли, что могут стать свидетелями чего-то невероятного, но и опасного. Мужчины, оказавшиеся в запертом помещении, начали паниковать. Тревога нарастала, когда они осознали, что находятся в ловушке. Один из них, Сергей, попытался открыть дверь, но она оказалась неподдающейся. «Кто-то должен был нас увидеть!» — закричал он, но никто не ответил. Внутри бани царила гнетущая тишина, нарушаемая лишь их дыханием. Внезапно один из фонариков начал мерцать, создавая в комнате призрачные тени. В этот момент к ним донесся звук, напоминающий шепот. Мужчины замерли. «Вы это слышали?» — прошептал Алексей. Все кивнули, прислушиваясь к звукам, которые становились все громче. Неожиданно из тени появилось нечто похожее на силуэт женщины. Ее длинные волосы развивались, словно в невидимом ветре, а глаза светились таинственным светом. Сердца мужчин забились быстрее. Они поняли, что это была та самая бабушка Нина, о которой говорили женщины. Внутри начала нарастать паника, когда она подошла ближе, произнося заклинание на непонятном языке. «Что она делает?» — спросил кто-то, но никто не знал ответа. Нина медленно подняла руки, и воздух наполнился энергией, которая казалась одновременно пугающей и завораживающей. Мужчины попытались отступить, но задний план был слишком близко, и они наткнулись на стену. Нина продолжала свои действия, постепенно приближаясь к ним. Один из мужчин, Виктор, в отчаянии закричал: «Мы не хотим ничего плохого! Мы просто пришли узнать правду». Словно услышав его, бабушка остановилась и посмотрела на них, ее взгляд был полон мудрости и тайны. В этот момент один из мужчин, Дмитрий, заметил на полу свечение. Это были те самые руны, которые они видели ранее. Они начали светиться ярче, создавая круг вокруг бабушки Нины. «Мы должны их разрушить!» — закричал Сергей, но в этот момент бабушка наклонилась, и ее руки коснулись одного из рисунков. За считанные секунды руны вспыхнули, и комната наполнилась ярким светом. Мужчины закрыли глаза, и когда они открыли их вновь, оказались в совершенно другом месте. Они стояли на берегу какого-то озера, окруженного лесом. Вода в озере переливалась всеми цветами радуги, а в воздухе витал сладковатый аромат. «Что происходит?» — спросил Алексей, оглядываясь. Все мужчины были в недоумении. Они поняли, что попали в другое измерение, а бабушка Нина исчезла. В это время в колхозе началась паника. Женщины, оставшиеся за дверью, начали волноваться из-за отсутствия мужчин. Они подошли к бане и обнаружили, что дверь заблокирована, а внутри слышны странные звуки. Обсуждения быстро переросли в отчаяние. Решив, что нужно действовать, женщины начали искать помощи у местных старейшин. Конфликт нарастал. Мужчины в новом измерении пытались понять, как выбраться, а женщины, не зная, что произошло, искали ответы. Время шло, и каждая минута становилась критически важной для всех. Тайна, скрытая в бане, продолжала развиваться, оставляя всех в ожидании неизведанного. В колхозе «Золотые поля» паника нарастала. Женщины, оставшиеся снаружи, не знали, что делать. Они собирались в группы, обсуждая, как им помочь мужчинам, которые пропали без вести. Слухи о колхозной тайне начали разрастаться, охватывая все жители деревни. Кто-то говорил, что в бане проводятся магические ритуалы, кто-то уверял, что там живут духи, которые захватывают людей. С каждым рассказом страх становился все более ощутимым. Матрея, одна из тех, кто первым столкнулся с бабушкой Ниной, решила, что необходимо обратиться к местному знахарю, который жил на окраине деревни. Его звали Михаил, и он славился своими знаниями о сверхъестественном. Женщины, полные надежды, направились к его хижине, где он часто проводил время, исследуя травы и зелья. Подходя к его дому, они заметили, что вокруг собирается все больше людей, соседей, знакомых и даже приезжих из других деревень. Михаил, услышав их тревогу, пригласил женщин внутрь и внимательно выслушал их рассказы. «Ваша проблема может быть глубже, чем кажется», — сказал он, поглаживая бороду. «Есть древняя легенда о запретной бане, где хранятся тайны предков.
У тех, кто находит вход, есть возможность получить силу, но и опасность никуда не уходит. Женщины послушно кивнули, но в их глазах читалось недоверие и страх. Тем временем в другом измерении мужчины пытались понять, как выбраться из этого странного мира. Они осматривали окрестности озера, но ничего не могли найти. «Мы должны вернуться обратно!» — закричал Виктор, но никто не знал, как это сделать. Невидимые границы отделяли их от привычного мира, и каждый шаг казался потерей времени. Вскоре мужчины заметили, что вокруг них начали появляться другие существа. Они были похожи на людей, но с искаженными чертами лиц, их глаза светились в темноте, а движения были слишком быстрыми. «Кто вы?» — спросил Сергей, но существа молчали, лишь наблюдая за ними с угрюмым интересом. В это время один из мужчин, Дмитрий, вспомнил о рунах, которые они видели в бане. Возможно, они могли бы помочь им найти выход. Возвращаясь к колхозу, женщины решили действовать. Они собрали все необходимые вещи и вернулись к бане, желая выяснить правду. «Мы должны открыть эту дверь», — заявила Матрея, уверенная в своих силах. Женщины начали стучать по двери, надеясь, что мужчины услышат их и ответят. В это время Михаил пришел к ним на помощь. Он принес с собой несколько трав и заговоры, которые, по его словам, могли помочь в ситуации. Когда он подошел к двери, он начал произносить заклинания, которые должны были открыть запертую дверь. Крики и звуки снаружи начали затихать, и тишина окутала баню. Внезапно дверь приоткрылась, и женщины вбежали внутрь, полные надежды и страха. К моменту, когда они вошли, мужчины уже столкнулись с ужасами другого мира. Темные существа начали приближаться, и у них не оставалось времени. Ситуация накалялась, и каждая секунда становилась решающей. Женщины смотрели на мужчин, но понимали, что им нужно найти способ спасти их, прежде чем тайна колхозной бани поглотит их всех. Женщины, оказавшиеся внутри бани, быстро осмотрелись. Тихое шептание и мерцание свечей создавали атмосферу тревоги. «Где они?» — прошептала Матрея, и остальные прислушались к звукам, которые доносились из глубины помещения. Внезапно раздался треск, из потолка стали сыпаться капли воды, но они не были простыми. Это была темная жидкость, будто вобравшая в себя всю тайну колхоза. Тем временем мужчины, запертые в другом измерении, пытались найти способ справиться с настигнувшими их существами. «Это просто иллюзии!» — закричал Виктор, когда одно из созданий приблизилось. Но его слова не помогли, и существа начали кружить вокруг них, словно волки вокруг стада. Каждый шаг мужчин становился все более отчаянным. Внезапно одно из существ сделало шаг вперед и, к их удивлению, заговорило человеческим голосом. «Почему вы пришли сюда?» — звучало угрожающе. «Мы не хотели ничего плохого. Мы просто искали правду», — ответил Дмитрий, желая избежать конфликта. Но в тот же момент из-за озера послышался гулкий смех. Это были не просто создания, а хранители этого места, которые испытывали присутствие людей. Они улыбались, но эта улыбка не предвещала ничего хорошего. Ситуация накалялась. Мужчины поняли, что им нужно найти способ сбежать, прежде чем их затянет в этот мир навсегда. «Мы должны попробовать использовать руны», — предложил Сергей, но как их активировать, никто не знал. Они начали исследовать окружение, и вскоре один из них заметил, что некоторые руны светились ярче, когда к ним прикасались. Тем временем женщины, исследуя баню, обнаружили старинный сундук, который был скрыт за занавеской. Они открыли его и нашли внутри несколько предметов. Старые фотографии, на которых были запечатлены жители колхоза несколько десятилетий назад, и странные амулеты, которые, судя по всему, использовались в ритуалах. «Этот сундук может содержать подсказки», — сказала Матрея, обдумывая, что делать дальше. Вдруг один из амулетов начал светиться, отзываясь на их присутствие. Женщины почувствовали, как энергия наполняет их, и вспомнили слова Михаила о древних ритуалах. Они решили использовать амулеты, чтобы попытаться открыть портал и вернуть мужчин. С каждым мгновением амулеты светились все ярче, и за ними в воздухе начали появляться образы. Сцены из прошлого, когда колхоз был процветающим, полным жизни и радости. В это время в другом измерении мужчины начали понимать, что им нужно сосредоточиться на рунах, чтобы открыть путь обратно. Существа, окружавшие их, стали менее агрессивными, наблюдая за их действиями. Один из мужчин, рискуя, коснулся одной из рун, и она ответила ярким светом. Это был сигнал, он активировал ее. В тот же миг в бане произошло странное явление. Женщины почувствовали, как между мирами начинает образовываться трещина. Так появился портал, соединяющий их с теми, кто был в опасности. Мужчины, увидев свет, начали двигаться к нему, но существа попытались помешать им. Небо заполнилось громкими криками и шепотом, когда мужчины, борясь с темными существами, рванулись к порталу.
В этот момент все участники событий поняли, что они связаны более чем просто тайной колхоза. В их сердцах зажглась надежда на спасение, но впереди их ждала настоящая битва с теми, кто хранил их судьбы. В колхозе «Золотые поля» ночь с каждым моментом становилась все более загадочной. Женщины, собравшиеся в бане, начали ощущать, как энергия амулетов усиливается. Они работали слаженно, произнося слова заклинаний, которые нашли на старых фотографиях. В это время мужчины, находившиеся в другом измерении, отчаянно искали способ выбраться, борясь с темными существами. Они уже понимали, что их судьба напрямую связана с действиями женщин. Женщины, сосредоточенные на своем деле, не замечали, как вокруг них собирается все больше людей из деревни. Соседи, осознав, что происходит что-то странное, начали присоединяться к ним. Все они были полны решимости разобраться с тайной колхоза. Когда несколько мужчин подошли к бане, их внимание привлекла яркая вспышка света, исходящая изнутри. Они решили не стоять в стороне и начали стучать в дверь. Внутри царила настоящая суматоха. Матрея вскрикнула, когда увидела, как свет от амулетов начал создавать таинственные узоры на стенах, а вокруг начали возникать образы из прошлого, сцены из жизни колхоза, люди, которые когда-то здесь работали, смеялись и делились радостью. «Это наш шанс! Они показывают нам, что произошло!» — закричала она, указывая на световые проекции. Тем временем мужчины, оказавшиеся в другом измерении, заметили, что темные существа начали ослабевать, как будто свет из бани влиял на их силу. «Мы должны объединиться и сосредоточиться на рунах!» — закричал Виктор, и другие согласились. Они начали объединять свои силы, прикасаясь к рунам, которые сверкали ярче, как никогда. В бане, под руководством женщин, амулеты начали формировать энергетический поток, который создал видимый портал. Женщины старались поддерживать его, но чувствовали, что их силы истощаются. Снаружи пришедшие соседи стали помогать, произнося слова поддержки и объединяя свои энергии с теми, кто был внутри. С каждым мгновением портал становился все ярче. Мужчины, которые чувствовали притяжение, начали двигаться к нему, но существа снова активизировались. Они окружили мужчин, пытаясь помешать им достичь выхода. «Давайте! Нам нужно вместе противостоять им!» — закричал Сергей, и мужчины бросились к порталу, используя все, что у них было. В этот момент в бане произошло нечто неожиданное. Существа, почувствовав силу объединенных усилий женщин и мужчин, начали дрожать, а затем начали исчезать. Их форма становилась размытой, и с каждым мгновением оставалось все меньше шансов на их возвращение. Женщины, полные решимости, стали произносить заклинания громче, и свет от амулетов взорвался, создавая мощную волну энергии. Когда мужчины наконец добрались до портала, они почувствовали, как свет окутывает их, и в одно мгновение они оказались обратно в бане. Увидев друг друга, они бросились в объятия, осознание произошло, они снова вместе. Но над ними нависала тень. В этом мгновении они поняли, что на самом деле тайна колхоза еще не окончена. Вокруг них продолжали кружить темные существа, и их битва только начиналась. Когда мужчины вернулись в баню, напряжение достигло предела. Вокруг них все еще витали темные существа, но их сила уже ослабела. Женщины, стоящие рядом, с тревогой смотрели на своих мужчин. В момент, когда все собрались вместе, произошло нечто удивительное. Яркий свет от амулетов и рунические знаки на стенах начали объединяться, создавая вокруг них защитное поле. Но это только усилило темные существа, которые собирали последние силы для решающего удара. Внезапно бабушка Нина вновь появилась. Она встала перед группой, и ее глаза светились неестественным светом. «Вы должны узнать правду, если хотите победить», — произнесла она. «Эта баня не просто место для отдыха. Она является порталом между мирами, хранящим тайны предков и их ошибки. Ритуалы, проводимые здесь, открыли врата в иные измерения и привлекли темные силы, которые сейчас хотят захватить вас». Слова Нины рассеивались в воздухе, и ее откровения начали объединять их. Эти существа, души людей, не смогли вернуться. Их ненависть и жажда власти привели к тому, что эта баня стала местом, где хранятся их секреты. Чтобы остановить это, вам нужно использовать силу единства. Вам нужно вернуться к корням, к тому, что связывает вас как общину. Нина указала на амулеты в руках женщин. Используйте их не только для защиты, но и для очищения. Примите свои страхи. Существа, чувствуя магию, начали проявлять агрессию и бросились на группу. Защитное поле не позволило им приблизиться. Мужчины и женщины, объединенные одной целью, подняли амулеты и начали произносить заклинания, которые бабушка Нина шептала им на ухо. Сначала ничего не происходило, но затем амулеты начали светиться ярче, и их энергия слилась в единый поток света.
Он разливался по комнате, охватывая стены и пол, поднимаясь к потолку. Удары света разрывали тьму, и существа издавали пронзительные крики, их формы расплывались в воздухе. Когда поток света достиг максимальной яркости, он вырвался наружу, создав мощный взрыв энергии. Существа начали исчезать, а вместе с ними уходили страхи и сомнения. Комната наполнилась светом, и группа ощутила, как их связывает невидимая нить, соединяющая сердца. Когда свет стал тускнеть, все замерли. Они оказались на том же месте, но атмосфера была совершенно другой. Темные существа исчезли, а баня снова выглядела как обычное место. Бабушка Нина смотрела на них с улыбкой. «Теперь вы понимаете, что сила заключена в единстве и понимании. Но не забывайте свою историю, чтобы она не повторилась». Группа стояла в тишине, осознавая, что справилась с темной силой, но на пути к восстановлению еще предстояло много работы. Тайна колхоза раскрылась, но ее последствия только начинали проявляться. Теперь, когда темные существа исчезли, группа собралась в бане, все еще потрясенная произошедшим. Бабушка Нина с облегчением в глазах подошла ближе и начала говорить. «Правда о запрете входа для мужчин в эту баню более сложна, чем кажется», произнесла она, окидывая взглядом собравшихся. Мужчины и женщины, стоя в круге, сосредоточенно слушали. Нина продолжила. Давным-давно в этом колхозе проводились ритуалы, направленные на защиту деревни. Женщины использовали баню как священное место для очищения от негативной энергии и общения с духами предков. Но однажды один из мужчин, полный амбиций, попытался вмешаться. Он захотел использовать силу ритуалов для своих целей, что привело к непредсказуемым последствиям. Слова Нины погружали всех в размышления. Этот человек открыл врата для темных сил. Он не осознавал, что привлекает их, и в итоге стал их пленником. Энергия, исходившая от него, повлияла на всех мужчин, и с тех пор сложился запрет. Мужчинам было запрещено входить в это священное место, пока они не осознают, что единство и понимание важнее амбиций. Собравшиеся переглянулись, и в их глазах отразился ужас. «Но как мы можем быть уверены, что это больше никогда не повторится?» — спросил один из мужчин. Нина ответила. «Ваша сила заключается в осознании и знании. Теперь, когда вы знаете правду, вы можете изменить историю. Не позволяйте амбициям завладеть вами, и не забывайте, что именно единство может победить тьму». Вдруг в воздухе послышался странный звук, и группа напряглась. Снова начали проявляться темные тени, но на этот раз они выглядели слабее. «Они пытаются вернуться!» — закричал кто-то, и страх охватил всех. Нина, не теряя спокойствия, подняла амулет. «Используйте свои знания, объедините силы. Убедите их, что они больше не могут здесь находиться!» Мужчины и женщины подняли амулеты и снова начали произносить заклинания, которые бабушка шептала им. Свет от амулетов начал разливаться по комнате, создавая мощное защитное поле. Тени начали трепетать, словно чувствовали, что их сила истощается. Нина, стоя перед группой, усилила свое присутствие. «Вы должны показать им, что не боитесь. Это ваше место, и вы имеете право на безопасность». Собравшиеся, почувствовав поддержку друг друга, закричали в унисон. «Мы едины и никому не позволим разрушить наш дом». Каждый из них произнес свое имя и связь с деревней. Поток света стал неимоверно ярким, а темные существа начали исчезать, издавая пронзительные крики и сопротивляясь. Наконец, когда последний луч света вырвался наружу, в бане воцарилась тишина. Группа стояла, осознавая, что они победили. Нина улыбнулась, ее глаза светились гордостью. «Теперь вы знаете правду. Запрет был создан из-за страха, но теперь у вас есть знание, которое защищает вас. Не позволяйте темноте снова овладеть вами». Собравшиеся полные надежды и силы покинули баню, зная, что их община восстановила свою связь и защиту. Тайна колхоза была раскрыта, и их новая история только начинала писаться. После раскрытия тайны колхоза атмосфера в деревне значительно изменилась. Люди начали собираться на сходы, обсуждая события, произошедшие в бане. Объединенные общей целью, они решили восстановить традиции и вернуть ритуалы, которые когда-то защищали их от темных сил. Страх все еще витал в воздухе, но теперь его смягчило осознание, что единство может стать их щитом. Бабушка Нина стала лидером нового движения. Она организовала занятия для женщин и мужчин, обучая их древним знаниям, связанным с ритуалами очищения и защиты. На этих встречах участники делились историями своих предков, что способствовало укреплению общинного духа. Постепенно колхоз начал восстанавливать свои корни, и жизнь в деревне вновь наполнилась смыслом. С каждым днем жители становились все более сплоченными. Мужчины, ранее страдавшие от запрета, начали активно участвовать в жизни общины.
Они принимали участие в подготовке обрядов, направленных на укрепление связей между всеми жителями. Восстановленные традиции помогали им очищаться от негативной энергии и уважать опыт предков. В бане, которая когда-то была источником страха, снова зазвучали смех и радостные голоса. Это место стало центром встреч и празднований. Женщины проводили обряды очищения, а мужчины вносили свою лепту в поддержание атмосферы единства. Каждый ритуал был уникальным, но все они объединялись одной целью – защитить общину от темных сил и сохранить мир в деревне. Прошло несколько месяцев, и жители начали замечать перемены. Их жизнь наполнилась новыми красками, а отношения между людьми укрепились. Соседние деревни заинтересовались тем, что происходило в Золотых полях. Местные жители стали делиться своими знаниями и опытом, став примером для подражания. На одном из общинных праздников состоялся круглый стол, где обсуждали планы на будущее. Вот так и рождаются настоящие традиции. Если вам понравились наши истории о колхозных тайнах и веселых обрядах, не забудьте подписаться на канал. У нас еще много интересного. А если хотите поддержать нас на этом пути, загляните в описание или наведите камеру на QR-код на экране, и пусть ваше доброе дело станет частью нашего общего праздника. Все согласились, что важно помнить о прошлом, чтобы избежать его повторения. Поддержка друг друга и уважение к традициям стали основой новой жизни колхоза. Нина, сидя с улыбкой на лице, внимательно слушала обсуждение, понимая, что община обрела силы и мудрость для защиты от любых угроз. Когда солнце заходило за горизонт, окрашивая небо в яркие оттенки, жители собирались у бани. Они осознавали, что в их руках не только сохранение истории, но и построение будущего. Объединившись, они создали новое начало, в котором тьма не могла взять верх. Тайна колхоза стала уроком о силе единства и необходимости бережно относиться к своим корням.